That blocks the left lane on the ramp for exit 15E the left lane on the ramp for exit 15E and a couple of problems on the crash. 2 lanes are knocked out and westbound at Coney Island Avenue. Чего? Или вот мне чего? У нас сыновья, у нас совсем другое. Ебать! О! Твою маму! Охуеть! Все, машине хана. Там передок. Oh shit! What the fuck? Yeah, I did. Yeah. Баланс. Блять. Ебать, тормози нахуй, фура, ебать, тормози, сука, стой, там же кап. Опа. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тепло ли тебе? Ну, вам такие, с теплыми опциями. Конечно, тепло. А если еще и сервис в подарок? Сервис в подарок? Вот это Сармат Шот. Первый официальный дилер Kia в Новосибирске. Автоцентр Сармат. Двойная... На что живут? Кто ее знает, на чем я живу? На работу Женька ходил, но я не беру. Ой, блин.
У них этот подъездной путь. Ой, дивизию, бля. Ебать. Ну там больше никто не летит. Твою налево. Нихуя. Тихо сидеть. Ох, ебать, ебать! Вы что делаете, а? Ну да, отверли, не надо было. Это весне, мам. Не слышал нас. Oh my goodness. Oh. Shh. Заебись. Заебись! И развлечение на F это, конечно, По-моему, вполне развлечение для меня. Какое? Очень фриланс. Фриланс. Вот. Но есть еще развлечение, называется фриланс. Стой. О, гляньте, что творится. Блядь, тормозите. Ну его нахуй. Ой, извините, заматываю. Гляньте, гляньте. Куда? Я сейчас
Кто, бля, нихуя тормози. Ай-яй-яй-яй-яй, я в аварии, бля.